Всем привет! По просьбам подписчиков хочу показать свой прополочный культиватор раскладный. Вот так вот он в сложенном состоянии. Сейчас я буду разлаживать. и потом рычаг плавающий для того, чтобы крыло было на плавающем, чтобы лучше копировало грунт. Так. Сейчас я его опустю Маленькая пауза вот так вот и сделаны стойки колес опорник колеса значит их 4 штуки на средней секции 2 по бокам 2 на каждом крыле регулировка производится винтом и зажимается двумя болтами механизм э, сделанный атак Культиватор сваренный хорошо, профильная труба 80 -ка. Каждая секция на параллелограммах. Культиватор высокий. Дает возможность работать и по высокой культуре. Сейчас я покажу высоту. Высота от земли 80. Вот так вот сделаны секции. Регулюється пружина. Теж регуліруємо. Що по висоті, що по нажиму пружини. так оце все сделано. Толково, нормально. откосы регулируются вот таким вот образом. Тут тоже параллелограмм. Пусть стоят масленочки. такая вот мощная рама. Ну, я ним доволен. Во-первых, удобно транспортировки. конструкция мне нравится. Делайте культиватори апостоловський агромаш. А так і підсоєняється до трактора. В общем, будут вопросы, задавайте. Вот видите, что интересует. Все, всем пока.